Привет, друзья! Вы на канале «Русский с Максом». О, ла. Классное эхо, да? Эхо. Вы на канале «Русский с Максом», и это канал для тех, кто изучает русский язык. Я сейчас в путешествии. Я приехал в другой город, чтобы на пакрафте, на каяке сплавиться по реке. 4 или 5 дней будет длиться мой сплав. Я рассказывал о планировании маршрута в этом видео. И еще было видео, где я покупал еду, чтобы взять с собой. И нет, я ее не упаковывал. Я там только покупал. И в итоге я расфасовал еду вот в такие пакеты. Видите, день один. Здесь у меня завтрак, пакет и... Завтрак, пакет. Завтрак, обед и ужин. Вышло, кажется, неплохо. Сейчас буду пробовать. Кстати, вот так выглядел процесс фасовки. Вот так вот у меня проходит весь процесс фасовки. У меня есть пакет. Я ложкой кладу туда чечевицу, например, рис или киноа, соль, что еще? Сухофрукты, сушеные перцы, сушеный шпинат, специи, соль. И все это я кладу сюда. И затем у меня получаются вот такие вот завтраки. Например, вот завтрак 4. Вот такой вот завтрак 2. Или, например, вот ужин 2. Достаточно компактно. И мне кажется, что вообще неплохо получается. Посмотрим, насколько это все вкусно. Конечно, я не могу все это попробовать. Я делаю все на глаз, то есть приблизительно. Так что сейчас я буду завтракать и потом пойду на реку. Я приехал вчера ночью в 2:30. Ночью в 2:30. И хозяин этой квартиры даже вызвал такси к автобусной станции. И таксист меня привез сюда, дал ключ, и вообще все было замечательно. Все было замечательно. В автобусе я ехал 15 часов. Ну, было прикольно. Я слушал аудиокнигу, смотрел какие-то видео, смотрел в окно, проезжал пампу. Это такая зеленая, плодородная земля, где люди пасут скот или выращивают что-то. Было прикольно, 15 часов в целом пролетели незаметно. Время пролетело незаметно. Так. О, отлично. Вода закипела. Можно готовить кашу. На завтрак у меня сегодня каша. И я даже взял с собой кофе. Я не знаю, почему я написал слово «кофе» здесь на сербском, но так вышло. Итак, сначала нужно заварить кофе, а потом я сварю кашу. Открываем мой кофе. Да. Я, честно говоря, первый раз так заморачиваюсь с упаковкой еды. И вот делю все на порции, расфасовываю. Раньше я так никогда не делал. Но должно быть удобно. Смотрите, что это тут? О-па-па! Это кофе и пакетик. Да, у меня здесь есть кружка. Здесь просто нет посуды, ну, мало посуды, поэтому я использую свою посуду и свой походный котелок. Так,
О, па-па-па-па-па-па, подождите. Ой, что-то пошло не так. Что-то пошло не так. Да. Так, здесь есть что-то, чем можно процедить кофе. Есть вот эта штука, но она такая стрёмная. И сетка слишком крупная. Видите, крупная слишком сетка, поэтому не получится процедить кофе. Ну, ничего, придется пить кофе с зернами. Слушайте, мы в походе. В походе кофе – это вообще роскошь. Так что, а тем более кофе такой в зернах. Нормально. Вообще нет, не нормально. Нужно еще добавить вот такую штуку. Видите, что здесь написано? Не знаю, видно или нет, но здесь у меня сухое молоко. И еще одна баночка. И в этой баночке сахар. Вообще я не пью кофе с сахаром, но мне кажется, вот сваренный таким образом кофе, а сам кофе этот не самый гениальный, лучше пить, в общем, с сахаром такой кофе. Ну и плюс калории мне не повредят. Так, теперь готовим кашу. Я вообще, что за поход, да? Вы можете сказать, Макс, что за поход? Ты где-то в квартире, ну, это дом. Ты в доме готовишь что-то. Ничего, друзья, это мой первый завтрак. В следующие разы я буду готовить на природе. Так, берем кашу. В кашу я уже положил и сухое молоко, и отруби, и сухофрукты. А что за каша? Овсяная каша, друзья, овсяная каша. Вот, там есть отруби, лен, ну, семена льна размолотые, есть сухофрукты 3 видов, сахар, сухое молоко. Короче, такой прям поридж настоящего шотландского горца. Вот. Надеюсь, что будет вкусно, но питательно точно будет. Точно будет питательно. Да, получилась огромная порция каши. Прям огромная. Ну, этот пакетик у меня был действительно больше, чем все остальные другие. Вот. И еще я добавил слишком много воды, поэтому вышла такая жидкая каша. Но я люблю жидкую кашу, и вообще вода – это хорошо. Так что на завтрак у меня каша, апельсин, он остался с дороги вчерашней, яйца тоже остались, я брал в дорогу, в автобус, осталось 2 яйца, маленькая шоколадка и кофе. Кофе, дайте, хочу кофе. О, какой сладкий! Ладно, нормально. Но в целом классно. Такой прям, напиток энергетический напиток. А это что у нас там такое? Ага, а это мне хозяин квартиры пишет, во сколько мне нужно выехать, чтобы я не... Нет, это не он. Ладно, посмотрим потом. Сначала поедим, а соцсети потом. Я никогда не ем с телефоном в руках. Вот так вот. Никогда, никогда, никогда. Если ты ешь, то ты ешь. Если ты, не знаю, готовишь еду, ты готовишь еду. Не надо вот этого жизни в телефоне. Согласны? Я прошел где-то 4 квартала или 4 квадры, как говорят здесь в Аргентине. Квадра, да, как квадрат. И подошел к реке. И что здесь я вижу? Что здесь я вижу? Здесь вот такой проход. Здесь уже мои вещи. И вот здесь спуск к воде.
Но, честно говоря, спускаться здесь очень неудобно. Я посмотрел, дальше река более широкая, все нормально, плыть можно, но здесь неудобно спускаться на воду. Поэтому я сейчас пойду в другое место и попробую спуститься там. Здесь какая-то промзона. Так, мне нужно спуститься здесь к реке. Я прошел всего 100 метров. Сейчас спускаюсь к реке. Вроде бы там все... Да, там все отлично. Опа. Очень неудобно нести такую огромную сумку, конечно. Но ладно. Вот река. Вот здесь такой пляжик. Отличное место. Я нашел спуск к воде хороший, но появилась другая проблема. Ветер. Сегодня сильный достаточно ветер. Ну, ветер не такой сильный, ну как, порывы ветра. Порывы ветра достаточно сильные. Я не уверен, что с такими порывами, а сегодня порывы могут достигать 55-60 километров в час, то есть это значительный ветер. Я не уверен, что в такую погоду хорошо плыть, это небезопасно. Поэтому, скорее всего, я сейчас выйду на реку и аккуратно проплыву до ближайшего острова. Я посмотрел на карте, где-то 10 минут, и здесь будет остров. И там я смогу остановиться, вообще посмотреть, как все идет. И я думаю, что я там просто разобью лагерь и останусь там, пока не стихнет ветер, если он сегодня вообще стихнет. Ну что, начинаем. Как я и сказал, погодные условия плохие, поэтому задача добраться только до ближайшего острова, где я встану просто на несколько часов, ну, остановлюсь на несколько часов, разобью лагерь и буду ждать, пока ветер стихнет. Потому что сейчас, конечно, ветер достаточно сильный. В целом, из-за того, что по берегам растут деревья, ветер на воде практически не чувствуется. Но впереди большое такое пространство, то есть река была уже, а там впереди река широкая. И вот я боюсь, что в таких местах ветер может быть гораздо опаснее. Поэтому я сейчас держусь вот этого правого берега, потому что ветер дует справа, и деревья меня защищают от ветра. Но вот сейчас, кажется, я почувствую ветер вот на этой вот большой воде. Здесь вот находится городской пляж. Видите, здесь скамейки, лежаки. Наверное, где-то есть зона для барбекю. Да, вот я ее вижу. В общем, такое место отдыха у реки. Ну, пока ветер не беспокоит совершенно. Я вижу, что вершины деревьев, вот они, качаются, но вода спокойная, волн нет. И в целом, ну, как будто бы ветер не мешает. Даже там, где был участок с открытой водой, где река становилась шире, даже там, ну, каких-то проблем не было вообще. Не знаю. Вот остров, где я хотел остановиться, находится вот здесь. Вот это тот остров. Но я думаю попробовать проплыть еще чуть-чуть и посмотреть. Я буду очень аккуратен, буду держаться как можно ближе к берегу. Ну, в общем-то, посмотрим. Я остановился, потому что жарко.
жарко. Мне нужно снять одну куртку. У меня надето много всего и жарко. Еще я хотел намазать лицо кремом, который защищает от солнца. Но я вспомнил, что он у меня... Короче, я его очень-очень глубоко положил в ту сумку, которую я сейчас не хочу открывать. Поэтому попью воды, напишу сообщение Юле, что все хорошо. Я взял с собой GPS, такой навигатор. С помощью него можно, с помощью сети GPS, ну, с помощью спутника, да, с помощью системы GPS можно отправлять сообщения, например, Юле. Можно вызвать спасателей в случае чего. Здесь есть кнопка SOS. Ну, в общем, напишу Юле сообщение, если нет сигнала. Кстати, а есть сигнал или нет? Давайте посмотрим здесь. Я думаю, что нет. Не, есть, сигнал есть. Так что напишу Юле с телефона. Попью воды еще. Пока все идет отлично. Ну что ж, может быть, выгляжу я теперь немного странно. Вот, может быть, немного странно выгляжу, но зато солнце не сожжет меня. Потому что солнце сильное. Температура воздуха где-то 15 градусов в тени. На солнце, конечно, гораздо теплее. Но солнце здесь убийственное вообще в Аргентине. И поэтому нельзя долго находиться на солнце. Поэтому эта штука должна мне помочь. Но да, я выгляжу немного странно. Смотрите, как красиво. Здесь река раздваивается. Посредине находится остров, вот здесь вот. Там одно русло реки, здесь второе. Не знаю, куда плыть. Ну, не русло, мы обычно называем это рукав. То есть вот это основное течение, а там рукав. То есть река разделяется. Ну, я, кажется, уже плыву сюда. Наверное, я и поплыву здесь. Хотя, конечно, там лучше. Там, да, я думаю, что все-таки туда я поплыву, потому что там не такая широкая река. И если будет сильный ветер вдруг, если поднимется ветер, то там будет гораздо спокойней. Знаете, немного жаль, что у меня нет каяка, что у меня покрафт. Потому что, конечно, каяк плывет гораздо быстрее. И если бы я был на каяке, то я бы смог проплыть всю реку до момента или до места впадания ее в океан. Ну или, по крайней мере, до города Бьедма. Сейчас я плыву по реке, и от этого места до города Бьедма 200 километров. На каяке за 5 дней я бы точно проплыл это расстояние. Потому что, ну, течение есть, каяк быстрый, как бы все хорошо. Но на покрафте нет шансов, мне кажется. Ну, то есть, если совсем только убиться, да, и так грести целый день, как ненормальный, не знаю. Ну, только в таком случае, наверное, можно успеть. Но у меня нет такой цели. Я не хочу, чтобы эта поездка, чтобы это путешествие превращалось в какую-то гонку безумную. Я все-таки здесь, чтобы наслаждаться природой. И вообще, это путешествие, на самом деле, это мой подарок самому себе на день рождения. У меня через неделю где-то день рождения. Ну, когда видео это выйдет, мой день рождения уже пройдет, но все равно. И я решил, что классно подарить себе такое приключение. Я не знаю, что еще лучше можно придумать, что еще прикольней.
Вещи мне никакие не нужны. Ну, окей, мне нужны, мне нужна одежда нормальная. Но, очевидно, мы ее будем покупать где-то в другой стране, когда поедем куда-то в другую страну, или мы думаем поехать в Бразилию на месяц. Но, то есть, в Аргентине покупать одежду это пустая трата больших денег. Вот. Поэтому мне ничего не нужно. И лучшее, что можно сделать, лучшее, что можно себе подарить, это вот такое вот кайфовое путешествие. Здесь, на этой реке, огромное количество островов. Вот, например, сзади меня остров. Ну, не все это острова, может быть, это берег, а может быть и длинный остров. Вот это тоже, возможно, остров. В любом случае, острова, которые здесь находятся, обычно они заняты какими-то... Ну, то есть, многие острова находятся в частной собственности, и там пасется скот. То есть, фермеры пасут скот на островах. И ко многим островам есть такие переправы. Ну, я вам, может быть, потом покажу, как они выглядят, чтобы переправиться на остров. Но вообще здесь кругом лошади, коровы. В общем, здесь пасется скот. Вот в этом месте был достаточно сильный ветер. Но сейчас уже нормально. В общем, когда такая большая вода, нужно держаться прям близко к берегу, с подветренной стороны. Вот здесь сбоку есть острова. Вот первый остров, второй остров. Очень хочется на таком острове остановиться. И, ну не знаю, когда у меня будет привал или обед. Я не знаю, будет у меня сегодня обед. Наверное, да. Я думаю, что у меня сегодня будет обед. В общем, когда я остановлюсь на обед, я хочу остановиться на каком-то красивом острове. Очень красиво выглядит. Посмотрите, начинается золотая осень. Листья желтые. Красиво. Да, периодически порывы ветра достаточно сильные. Но вроде бы я не чувствую, что это как-то опасно, что эти порывы опасны. Ну, посмотрим сейчас. Вроде вообще ветер стал стихать. Ну, ладно. Короче, посмотрим. Надо найти место для обеда. Ребята, тут течение. Ох, ёптю. Смотрите, какое хорошее место. Отличное место для обеда. Вам не кажется? Давайте выйдем и посмотрим. Выглядит очень неплохо. Оп. Отлично. Ну, перед тем, как начать готовить обед, нужно достать этот гермомешок. И перед этим я хочу вам показать, как вообще у меня все здесь устроено. Я в этот раз решил не брать сиденье для покрафта и решил не брать спинку. Я сижу здесь просто на гермомешке, поэтому мне не нужно этот гермомешок куда-то еще крепить. В прошлый раз у меня был один гермомешок вот так, маленький, и еще огромный рюкзак здесь. А здесь было только сиденье. В этот раз я не взял рюкзак, я не взял сиденье, я не взял спинку.
я сижу на одном гермомешке, а второй большой гермомешок у меня лежит вот так. Ну и в целом он не создает парусность. Да, парусность. То есть, когда ветер дует, то покрафт не качается. И баланс гораздо лучше, потому что все тяжелое у меня внутри, ну, в смысле, не внутри, а, ну, да, внутри и внизу. То есть центр тяжести у меня смещен вниз. И это хорошо. Это помогает мне плыть более устойчиво. И еще одна штука, которую я сделал, это вот такие вот ремни для коленей. Фиксация ног. Она нужна для того, чтобы тебе как бы лучше чувствовать покрафт, чтобы ты был одним целым с покрафтом, чтобы с помощью ног ты мог тоже управлять движением. Потому что если этих ремней нет, то покрафт отдельно, а ты отдельно. Это плохо. Вот так ты контролируешь покрафт гораздо лучше. Но есть одна проблема. Проблема в том, что эти ремни должны легко сниматься. Потому что иначе, если ты перевернешься, то ты можешь просто застрять в покрафте. Поэтому очень важно, чтобы эти ремни легко снимались. Вот. И я как раз сделал так, что они очень легко снимаются. Или если я просто выпрямляю ногу, то ремень тоже просто слетает сам с ноги. В общем, вот так. Надо готовить обед. Огромная сумка. Первое, что нужно сделать, это найти мой крем. Вот он. И намазать лицо кремом от загара. Потому что иначе я могу просто сгореть. Оп. В целом вода не очень грязная, но все равно я хочу ее профильтровать. Ну, на всякий случай. Кажется, что лишним это не будет. Не повредит. Что-то мне этот звук напоминает. Так, вода кипит, отлично. Что у нас сегодня на обед? Сегодня день первый, но у меня еще остались с дороги продукты, которые я покупал в дорогу в автобус. Апельсин, поэтому сегодня на обед апельсин, 2 яйца, 1 яйцо, вот пока я ехал, раздавилось, но вроде бы оно нормальное. Еще есть лепешки. Вот, это лепешки. Не знаю, сырые они не очень вкусные. Может быть, я их поджарю чуть-чуть прямо на газовой плитке. Только главное не есть вот эти лепешки. Это коровьи лепешки. И они здесь везде. Потому что, как я говорил, это все пастбища. Это все пастбища. Поэтому коровьи лепешки мы есть не будем. А вот такие лепешки, тортильи, мы есть будем, наверное. Так, ну я забыл, а что у нас здесь-то? Что в пакете день 1? Завтрак я уже съел сегодня, а на обед у меня сегодня вот такой вот суп из горошка. Суп из гороха. Окей, как раз отлично. Яйца, суп. Это у нас будет ужин.
Это у нас перекус, но я не хочу. В целом можно съесть шоколадку. Или вот такой батончик. Что-нибудь сейчас съедим. Да, надо было, конечно, прочитать сначала инструкцию, как его готовить. Я залил его, я этот суп положил в кипящую воду, и поэтому суп теперь вот такими комками. Это должен быть крем-суп, такой как жидкое пюре, но у меня вот такие вот комки получились. Да, ничего страшного. По крайней мере, это только половина супа. Еще половина у меня останется, потому что одна такая порция, в смысле, один пакет, он на литр супа. Но литр супа я, конечно, не съем. Здесь пол-литра. Не знаю, будет это вкусно или нет. Посмотрим. Суп вышел с комками. Такой жидкий. С комками. Сейчас пробую жарить лепешку прямо вот так вот. Ой. Лепешка тоже какая-то странная. Лепешки вообще странные. Они как-то очень крошатся. Вот видите, они все поломались, покрошились. Но ладно. Вот так вот чуть-чуть. И нормально. Давайте еще одну. Я даже не вижу пламя. Вот, видите, они ломаются очень легко, лепешки. Так, сюда. Буквально несколько секунд, чтобы они не были такими сырыми. И все, и можно теперь переворачивать. Оп, нормально. Я думаю, что так они вкуснее. Однозначно так вкуснее. Ох, я съел 600 миллилитров, или выпил 600 миллилитров супа, и я еще себе сделал чай. Так, ты кто такой? Уходи из моего чая. Уходи из моего чая. Сделал себе еще чай. Кстати, этот чай из Швеции. Мне привезла его подруга, которая живет в Швеции. Сесси, привет! Спасибо тебе большое за чай. Вот. Но я, правда, не уверен, что я сейчас еще смогу выпить чай, потому что, слишком много жидкости. Но супчик был реально вкусным. Супчик был вкусным. У меня нет кружки. У меня в походе нет кружки. У меня и дома не было кружки какой-то походной. Я решил не покупать, так как эти две чашки вставляются одна в другую, то в целом я могу пить из такой чашки вообще без проблем. Поэтому я решил, что не нужно брать еще с собой что-то. Все очень компактно вот так складывается. Нормально. Самое главное это вот это. Ну что ж, обед закончен, перерыв закончен, время 3:30, где-то часов до 5:30, до 6 я буду плыть спокойно. Сегодня первый день, спешить мне некуда, поэтому буду спокойно плыть. И потом я найду место для стоянки, для ночевки. Какие интересные холмы впереди. Ветер, кстати, почти стих. Уже нет таких сильных порывов. В общем, гораздо лучше стала погода. Погодные условия лучше. И красиво. Класс. Я безумно рад вновь оказаться в Патагонии. Патагония — это просто великолепно. О, кто-то себе поставил лежак
прямо вот так на берегу в лесу и приходит сюда и чилит. Да, расслабляется человек, отдыхает, лежит на этом лежаке. Кайфово, чё? Так, сейчас буду искать место. Вот здесь раз остров, там два острова. На одном из этих островов я хочу найти хорошую стоянку. Ну, этот остров неплохой, но здесь сильный ветер сейчас. И здесь каменный пляж. Не очень хочется на камнях ночевать. Я плыл вокруг, ну, практически вокруг двух островов. Это вот второй. Ну и никакой хорошей стоянки я не нашел. Фух, сейчас вот там был сложный участок, потому что широкая река, сильный, ну, такой не очень сильный, но все равно ветер, и ты гребешь против ветра, кепку сносит, в общем, волны большие, было сложно, ну, нормально. Друзья, я нашел потрясающее место для стоянки, и сейчас я вам хочу его показать. Я вышел вот здесь на берег, здесь я вышел на берег, здесь мой Паккрафт, вот Паккрафт, здесь тень Макса, привет, а здесь сама река. Место мне понравилось, потому что, во-первых, здесь нет ветра, вообще нет ветра. Во-вторых, посмотрите, какой красивый вид на холмы. Затем здесь есть трава, то есть здесь можно сидеть комфортно на траве. И вот эта ветка в воде, она создает звук такого, я не знаю даже как сказать, такого ручья, знаете, журчание ручья, вот послушайте. Просто потрясающе. То есть я буду сидеть, и еще будет у меня такой прекрасный звук журчания ручья. Я думаю, что сидеть я буду здесь на траве, вот здесь сидеть буду. А вот здесь место, скорее всего, будет для палатки, я так предполагаю, потому что вот это самое ровное место здесь. Я думаю, что будет нормально. Здесь дальше идут камни. Ну, в общем-то, из камней можно сделать костровище. Я планирую сегодня сделать костер. Давайте посмотрим, а там чего вообще дальше. Но вот это место мне не нравится, оно неровное, сюда палатку не поставишь. А, еще здесь много дров. Здесь много дров, много сухих всяких веток. То есть вообще можно не думать о дровах. Вот. Ну и, конечно же, много коровьих лепешек. Но куда без этого? Это нормально, это часть жизни. Лепешки — это хорошо. Ух ты, здесь целый каменный пляж. Да. Ну, я думаю, что туда мне не надо. Туда мне не надо будет идти. Здесь у нас... Ой, смотрите, здесь деревья, которые раньше горели. И, кстати, вот здесь уже появляется ветер. Здесь уже... О, какой ветер появляется. Интересно, а в том моем месте нет ветра? Нет ветра или он есть? Ну, в общем, да, понятно. Окей, все. Там, наверное, где-то бегают зайцы, лисы. Это остров, поэтому вряд ли здесь есть какие-то опасные звери. Например, пумы. Вряд ли пумы добираются до острова. Ну, в общем, отлично, супер. Да, реально, ребята, здесь нету ветра. Там ветер был,
А здесь ветра нет, здесь есть только огромная лепешка. Простите, ребят, можно я так сделаю? Свежая. Значит, может быть, коровы сегодня... Ах, не попал. Значит, коровы, возможно, сегодня придут ко мне в гости. Ну, ладно. Начинаем разбивать лагерь. Солнце начинает садиться. Не знаю, видно или нет. Наверное, вот так будет лучше видно. Остался где-то час. Я думаю, где-то час до... О, тьма! Остался где-то час до захода солнца, может быть, ну, 1,5 часа. И после этого, я думаю, что меньше, чем 1,5 часа. И после этого станет очень холодно, потому что пока светит солнце, нормально. Но как только солнце заходит за тучу, даже просто заходит за тучу, уже становится холоднее. Поэтому моя сейчас задача — это сначала поставить палатку, чтобы потом не делать это в темноте. И потом я смогу уже развести костер, приготовить еду, сидеть, смотреть вот на эти прекрасные, восхитительные, чудесные холмы, на эту реку. Такой план. Пока я собираю палатку, на тот берег пришли гости. Но, к сожалению, этих гостей, не знаю, их, наверное, сложно будет увидеть. Но вот на том берегу находится стая кабанов. Я вижу 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, минимум 7 штук. Маленькие, побольше. Но я видел, когда смотрел видео про эти места, я видел, что здесь ходят кабаны, их часто фотографируют. Ну, я не думаю, что они, честно говоря, представляют опасность. Тем более они находятся на материке, а я нахожусь на острове. Но в любом случае кабаны — это прикольно. Такие они интересные. Ну, плохо видно, конечно, издалека. Ну вот, так гораздо лучше. Палатка поставлена, стоит, все хорошо. Место ровное, без каких-то камней и так далее. Я все расчистил перед тем, как поставить палатку. Костер тоже горит. Немножко дров здесь у меня есть, но вообще дрова, вот они тут в шаговой доступности. Буквально делаешь 2 шага, и вот они, дрова. Сейчас буду просто сидеть, наслаждаться видом на горы, наслаждаться вот этим золотым часом, потому что сейчас самое классное освещение. Не хочу упускать эту возможность просто понаслаждаться всем вокруг. Так, что у нас сегодня на ужин? Что такое интересное? У нас сегодня... у нас сегодня рис с красной чечевицей, с сушеными фруктами и специями. И еще с сухофруктами. Какая красота! Посмотрите на это великолепие. Посмотрите на это великолепие.